На времени 4.26, по умолчанию уже включен плагин, позволяющий рисовать облачка на небе самим. Значит, для начала, как его включить? Плагинс, выбираем Volumetric, смотрим, стояла галочка, если не стоит, ставим, перезагружаемся. View Options ставим, чтобы был виден Engine Content и Plugin Content. Дальше идем в папочку Volumetric. Вот элементы Content, в Tools, Maps. Находим Paint Clouds Map, запускаем его, и у нас появляются такие вот, такое вот окружение. Значит, начинаем игру, пытаемся рисовать, и у нас ничего не получается. Почему? Потому что Epic где-то накосячили в загрузке. Значит, чтобы это починить, находим наш Cloud Mask RTM в Blueprint BP Print Cloud. Cloud Mask RTM 0.1. Дальше. Идем в Remake Cloud. В нем должен быть вот такой вот материал по умолчанию. Remake Cloud Cloud Files Print Cloud Morning. Идем в него. Так. Находим вот эту вот секцию Cloud Method Pool. Volume Text 2D. И сюда, вместо той одной текстурки, я уже не помню, что здесь было раньше, ставим вот это вот. Hashtag Cloud Mask Modeling, именно то, что у нас находится в Blueprint. Сохраняем, запускаем, рисуем. Вот. Но после того, как мы выйдем за Unreal, все это дело не сохранится. Как делать так, чтобы это все сохранялось в следующем небольшом уроке.